This seems so easy. Как вы думаете, каким будет процесс создания видео, когда не можешь определиться с темой и постоянно переделываешь его? Ответ: процесс будет долгим и мучительным. И если вы подумали, что я начинала сначала каждый раз, когда мне в голову стукнет новая идея, нет, все было гораздо хуже. Я переписывала куски сценария до тех пор, пока он не превратился в джангу, в которой, если убрать одну шутку или игру, засыпется целый сегмент ролика. Ахой, с вами Полли. Соскучились? Я очень. Okay. Я не мастер толкать мотивирующие речи, так что сегодня мы просто устроим небольшие ламповые посиделки. Окей? Поделюсь с вами своей любовью к одному особенному жанру игр, который некоторые люто ненавидят. В двух словах расскажу, почему мой аватар сегодня похож на розовое нечто, а также о текущих и новых проектах. И да, куда я снова пропала? Спойлер, никуда. Я пилила этот ролик. Но обо всем по порядку. Так что хватайте чаек, что-то пожевать и устраивайтесь поудобнее. Начнем сразу с будоражащего вопроса о вампирах. Скажем так, с записью вампира-терапевта случился небольшой опаньки. И под опаньки я имею в виду, что я забыла включить звук у микрофона. Да, знаю. Можете ничего не говорить. Как вообще можно это забыть? Это ж типа самое важное. На самом деле элементарно, Ватсон. Когда у тебя голова забита другими мыслями, можно запросто забыть нажать дополнительную кнопочку. Кроме этого, я умудрилась запороть сохранение в Лунасид. Я убила смерть раньше времени, отрезав себе путь к арене. Что за... Где мне нужно было добыть оружие для одной из концовок? А ведь все так хорошо начиналось. Теперь придется либо дожидаться полнолуния, притом реального, а не игрового, либо ставить мод, чтобы забрать этот грёбаный сломанный меч, который появляется только в полнолуние. Короче, как вы понимаете, это стало уже последней каплей. Лунасид был благополучно мною заброшен, но я очень хочу к нему вернуться, потому что мне безумно понравилась его атмосфера. Не помню, когда в последний раз игры вызывали у меня такой восторг и ужас одновременно. What? Сложно выйти из цикла прокрастинации, когда ты по уши в нем. There is no way out. И да, причина была далеко не в двух запоротых сейвах. Ну или вернее, не только в них. Как сказал Гибс о Джеке Воробье, причин у него хватает. Ой, я умерла! Диман, сзади! Бля! Лечи скорей! Так, Полин вылечена, если чё. К слову, я уже несколько лет хочу сделать видео, посвященное парасоциальным отношениям и тому, почему нам так сильно нравятся психопаты. О май гад, о май гад, о май гад, о май гад, о май гад! Кстати, некоторые из вас думают, что я прохожу только то, что записываю для канала. О, мое наивное летнее дитя. Это совсем не так. I've seen things you wouldn't believe. Lies of P. Я следила за новостями по нему еще с момента выхода первого трейлера, вплоть до появления демки. Вообще дело шло к предзаказу. Но мой пыл сильно охладил Mortal Shell, которую я перед этим пыталась пройти. Ой, настолько не моя игра, насколько это вообще возможно. Детали, конечно, уже не помню, это было 2 года назад, но я забросила ее, когда дошла до первого босса. Потому что, чтобы убить его, мне нужно было что-то прокачать. Но получить очки для прокачки я могла только победив этого босса. Шикарно. Когда вышла демка Lies of P,
как я ни пыталась, у меня так и не получилось осилить первого босса. Но на релизе все оказалось не так страшно. О май гад. Я прошла ее целых 3 раза. Первый заход был в Xbox Pass, после чего я захотела ее в Steam. А в Steam есть достижения, и меня было уже не остановить. При первом прохождении мой старый геймпад отдал концы, поэтому камера постоянно задиралась вверх, и со стороны это выглядело так, будто я пялюсь назад Карла. Да, его зовут Карл, а не Пиноккио. Было бы на что пялиться, честное слово. Босс? Да. Флинтлок. Ну, она нормальная. По крайней мере, мне не было скучно, потому что я постоянно горела. Шучу, не постоянно. Тайминги и анимации большинства врагов крайне всратые, поэтому с самого начала я забила на блок. Блокируй, не блокируй, все равно прилетит по лицу. И пользовалась исключительно уворотами. Так было до встречи с первыми божествами. You cannot presume to command me. And you're too diminished to make me. Их тут всего 4 штуки, и по лучшим традициям сосаликов у каждого есть мерзкие атаки на полкарты. И вторая стадия. Ну, на самом деле они не то чтобы прям сложные, просто непонятные. Да блин, ну как с тобой драться, тварь? Попадание в тайминги в данном случае наше все. И несмотря на то, что я сгорела пару-тройку раз, у меня в целом осталось приятное впечатление от Флинтлок. Потраченного времени не жалко, но одним из моих любимых соулс-лайков она тоже не стала. Steel Rising. Madame, the king must be stopped. The very kingdom is at stake. Начало было бодрое, никаких подвалов и болот, только улицы города и опять город, и от начала до конца пейзаж особо не менялся. К счастью, Steel Rising проходится всего часов за 20-30, и из всех экшен-РПГ, которые я прошла, она, наверное, была самой простой. Your body is fully healed. The power of death cannot claim you now. Хадзан. Как только прошла демку, я сразу поняла, мне нужна эта игра. Да сдохни уже, блин. Мне нравится система боев, как в Секиро, и у меня даже неплохо получается попадать в тайминги, что не может не радовать. Но выбор сложности после обучения был как пощечина по лицу. Неужели я тоже становлюсь одной из этих? Вообще, мне нравится почти все, кроме того, что тут выпадает куча одинаковой брони и всякого хлама для крафта, как в Нио. Это не идеально. Но еще больше меня напрягает кривая сложности. Она тут очень кривая. Одни боссы дают прикурить. В
то время как других смешно вообще так называть. Блин, это просто медведь, только большой. У него даже мувсет такой же, как у обычного моба. Кстати, по словам разработчиков, Хадзан никакой не сосалик. И я бы не стала спорить с этим. Все-таки, разработчикам виднее, что они создали. Но, блин, тут собраны почти все механики сосаликов. Да, мы можем в любой момент понизить сложность или перепройти предыдущую карту. Нам даже выплачивают моральную компенсацию за то, что нас поимел босс. Не знаю, как еще это назвать. В виде небольшого количества опыта за проигрыш. Но прокачиваться можно только у костров, и мы теряем весь невложенный опыт на месте смерти с обычными противниками. Звучит знакомо? У боссов есть вторая стадия. О, нет. Блядство. А в отложенных атаках вообще молчу. Они тут в лучших традициях. Если это не сосалик, то я, балерина. Что бы там разработчики не говорили. Но я понимаю, несмотря на огромную популярность серии Dark Souls, все равно большинство игроков не любит потеть. И рекламный лозунг вроде «Наша игра взорвет вашу пятую точку». Плохой маркетинговый ход. Поэтому выгоднее добавить выбор сложности и прочие послабления, чем ориентироваться на небольшую группу мазохистов. Так, что я еще не вспомнила? Нио. Которую я прошла в кооперативе, и в данный момент вторую часть тоже прохожу в компании. Я вижу только ваши задницы. Она немного мрачновата, больновата. Честно говоря, мне бы не хотелось играть в нее соло. Йоло. И возвращаясь к теме боли. В этом году мне явно нужно будет почистить список желаемого перед моим днем варенья. Потому что, из всего великого множества хороших игр, которые я действительно желаю, мой друг решил задарить Perennial Order. Зачем? За что? Я ненавижу эту игру. У нее плохой геймдизайн. И вообще, в принципе, дизайн. Кривые хитбоксы. Деревянная анимация. Отличная музыка. Обожаю то ощущение, когда у меня получается пережить сложный бой, сделав все правильно, ни разу не получив по лицу. Это, кстати, критично, потому что главный герой умирает моментально от любой тычки, даже если вы не заметили, откуда она прилетела. И да, это звучит так же хорошо, как и играется. А, бляха-муха. Когда у меня наконец-то получается завалить этого поганого, мерзкого босса. Обожаю это. Ненавижу эту игру. Как ты меня бесишь! Есть у меня в планах сделать по ней полноценное видео, как только я ее пройду. Или, вернее, если пройду. Проходил в прошлый раз, он же, по-моему, был. Да? Ты финальный босс? Нет. Несмотря на то, что мне нравятся Souls-лайки, я не латентный мазохист, и мне не нравится страдать и гореть. Меня вообще бесит, когда игры несправедливо сложные, не потому что у тебя, в принципе, руки растут не из того места, а потому что тебе взяли и отрезали все пути для прокачки, и ты либо умеешь магёж, такой офигенный горячий блондин. Дела, брысь, красиво, почти. Такой блондин, я сажусь в волосатый чей-то черный лимузин. Либо просто иди отсюда. Я ненавижу эту игру. Моя
Моя любовь к данному жанру игр началась примерно 3 года назад, после прохождения второго Dark Souls. Почему не с первого, спросите вы? Это же логично, начать с первой части. Ну, он очень уж старый. A man sees not light, but only endless nights. Даже переиздание ощущается как-то не так, некомфортно. Dark Souls играю. Больно. И оказывается, все сосалики еще делятся на Souls-like и Souls-light. Как я понимаю, они отличаются наличием выбора сложности. Enjoy your freedom. Но сложный или нет, в первую очередь я все же люблю RPG, а потом уже все остальное. Мои личные фавориты данного жанра — это второй Dark Souls, Elden Ring и Lies of P, конечно же. Потому что они наиболее щадящие для новичков, особенно Elden Ring. It's supposed to be a fucking RPG. What role am I playing? The fucking victim? Jesus fucking Christ! Потому что для него есть мод, добавляющий нормальный кооператив. Неплохо. Ты следующий. Что-то мне не заблокировать, по-моему. Иди пообнимаемся. Удачи. Я понимаю, челлендж, испытания, все хорошо, Солер. I don't want to talk about it. Тише, тише, никто их у тебя не отнимает. Давай, я поставлю тебя на полку. Вот так. You make me cry. Юи анонсировал, что работает над кооперативом для третьего Dark Souls. Если что, тот же чувак, который сделал кооп-мод для Elden Ring. Просто праздник какой-то. Возможно, он когда-нибудь доберется до первого и до второго. Уже добрался. Мне надоело перезаписывать этот сегмент, так что статус готовности модов проверяйте на патреоне Юи. Честно говоря, раньше мне было как-то боязно делиться с вами моей любовью к этому жанру из-за неадекватной части комьюнити, которая считает, что если ты не проходишь сосалик в одних трусах с дубиной наперевес, или с чем там эти чокнутые ходят, ты проходишь их неправильно. Ну чё, ты хочешь меня нахер послать? Милости просим, сука, давай. Я тебя тогда тоже нахер пошлю. Ну и чё? Обнимемся вместе, пойдем, да? Я не понимаю, зачем нужен весь этот негатив? Почему бы просто не делиться своим опытом, знаниями, а главное любовью к играм? И заводить новых друзей вместо того, чтобы напрашиваться в блок-лист. Для меня не проблема играть за мили, если нет другого выбора. Но я, допустим, не вижу ничего плохого в классе мага, лучника, призывных напарников и тем более в полноценном коопе. Блин, даже Миядзаки был не против упростить себе жизнь во время прохождения Elden Ring. Но готовясь к Shadow of the Archie, я прошел основную историю Elden Ring. Хочу начать с того, что я полный отстой в видеоиграх, поэтому мой подход и стиль заключается в том, чтобы использовать все, что у меня есть в распоряжении, каждую крупицу помощи, которую предлагает игра, а также все знания, которые у меня есть, как у архитектора этой игры. Свобода и открытый мир Elden Ring, возможно, снизили барьер для входа, и, возможно, я извлекаю из этого наибольшую выгоду как игрок, больше, чем кто-либо другой. Он же хитрец. Это, конечно же, не все игры, в которые я окунулась за последние несколько лет. Только те, по которым у меня были футажи. И вообще стоили упоминания. Кое-что, конечно, пришлось установить заново и вспомнить, как играть. О май fucking god! Я забыла, какие тут, блин, мимики жуткие. Но, к примеру, к Hellpoint, 2 частям Remnant и Ностальгия у меня нет ни малейшего желания прикасаться снова. Хоть и кооперативные, они очень мeh. Оглядываясь на все это, появляется вполне законный вопрос. Почему бы не записывать вообще все? Так делают многие ютуберы и особенно стримеры. Главная причина... потому что это не весело. Мне нравится заниматься монтажом роликов, особенно таких, как этот.
Но у меня моментально закончится место на дисках, если я буду записывать вообще все, что прохожу. If you run into trouble, come find me. Что касается планов на ближайшее время, О боже. новелл будет однозначно больше. Что за, вечер гостей? На удивление, меня зацепил этот жанр игр. Возможно, потому что я люблю читать всякую дичь. И у меня накопился уже целый каталог новелл, которые хочу записать для вас. Хотите вы этого или нет? Шучу. К сожалению, я не могу физически вас заставить. С хоррорами у меня странная ситуация. С одной стороны, они меня больше не пугают. Danger. Выглядит надежно, чувак. А с другой, страх — это как бы чуть ли не самый важный элемент данного жанра. Так что, похоже, пришло время переключаться на VR. Уху! Привет, ранний инфаркт. Don't bump them. Чуть не забыла. Что же случилось с моим аватаром? Короче, я решила создать праздничный дизайн, используя в качестве вдохновения этот розовый шар с губами. What is that? По итогу прошлого года это вроде как мое музыкальное альтер-эго. Жаркий малыш... Нет. Основа модельки осталась прежняя, но я немного изменила макияж, полностью перерисовала кисти на обеих руках и в целом потратила пару недель на рендер нового костюма. Кстати, у меня нейтральное отношение к этому цвету. И на случай, если вам вдруг интересно, желтый — мой любимый цвет. Enough of this. We must finish this, mortal. Получилось немного сумбурно, но мне приятно, что вы досмотрели до конца. Я решила немного поменять направление канала, попробовать что-то новое, и надеюсь, вы мне с этим поможете. Yes, no, maybe so. На этом пока все. Услышимся. Обещаю, в этот раз через пару дней, а не месяцев. Пока, няшки.